намасте, потому что вроде как эти животные там воняют и почитают наиболее выгоднее. Вот я думаю, что сегодня очень старое мое, одно из первых стихотворений, называется «Корова и свиньи». Коровы милые и честные создания. К корове есть у многих отношений. Корова для индуса – основа мироздания. А от других, от гнусов, терпит унижение. Забыли многие в кормлении всеядном, что яды вымывают молоком. И ходят бедные буренки в виде неопрятном, ведь многие считают их скотом. А ты помой, почисти шкуру миленькой, и будет чечил твой и творог твой вкусней. Меняй подстилку ей, как дочери любименькой, чтобы жилось корове веселей. Ты спой ей песни, покорми ромашками и заготовь впрок сена, чтобы пережить зиму. Куда там? Ты же сам с неглаженной рубашкой гуляешь в сапогах, да по ковру. Опрятности желательно учиться с молоду, хотя к ней проявиться может интерес, как только взглянешь на свою корову ты, что перестала вдруг доиться наотрез. Коровы милые и чистые создания. Вот только в здании живут построенным тобой. И если в принципе живо твое сознание, не стань в глазах кормилицы свиньей. Спасибо. Хорошего вечера вам. Это был замечательный поэт Стэн Ки. Еще раз его поддержим.